Кит чихнул, и они освободились. Чудовище бросилось в погоню. «Греби быстрее, отец!» – кричал Пиноккио. Пиноккио нырнул в дыру в скале, когда чудовище сделало последний рывок. Джеппетто очнулся на пляже рядом с Пиноккио. Дома Джеппетто уложил Пиноккио на кровать. «Мой бедный, храбрый, бескорыстный мальчик!» Джеппетто услышал синюю фею. Поскольку он оказался храбрым, правдивым и бескорыстным, он навсегда останется настоящим мальчиком. «Отец!» – воскликнул Пиноккио. «Я настоящий мальчик!» «Настоящий мальчик!» – воскликнул Джеппетто. «Это надо отпраздновать!» «Когда вы загадаете желание звезде, ваши мечты сбудутся!» Джеппетто поблагодарил синюю фею. Thank you.